ранок неделя, Місто ще спить. Театр Франка. драматичний театр. Народний артист Яковченка Микола Федорович той, що грав за двома зайцями батько броніпрокопильне. со, со своей собачкой. И тут он мешкал, жив и выгуливал своего песика біля театру своего. Mm -hmm. Утренний Киев. птицы поют. Чудова погода. Каштаны отцветают уже. Ой, рясно-рясно. Но уже все, уже не такие красивые, как были. Цветают. Интересно, Ромасик уже на месте? Или еще дороги? Вот такой красивый Киев. Гигантские каштаны. Гигантские. Доброе утро. Hello. Вы уже Hello. да, ведь не уже, да? <laughs> Ромасика еще не мода. Ага, ну добре. А мы еще скоро Это хорошо. Да-да, у нас. Да. Все нормально. Все хорошо. Уже ароматика цветочки. Ну да. Можно так снимать. Нужно. Ой, пионы, конечно, сейчас это просто. Да, они да себе пахнут, так. да Да? Да. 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 Все добре. То <laughs> Я теж така прокидаюся и думаю: "Так, а що сьогодні за день?" Ну точно в румжди на ружни. Да, да, да. Да. Ми ну, його немножко обробимо. Прямо зранку. Правильно, гарний настрій туди. Як вона каже, інвестиція в гарний настрій. Да, да. Так що ми зазнайомо. Ну, взагалі, мамочка приїхала, може, сьогодні тренування? Да, так, сьогодні ні, але я вирішила думаю, дорога, дай голову Так піду. Тем более мы там с Никой договорились, ага. с Вероничкой, вот. А, вы наш на 10 Ну, на 10, да. Ну она там трошки что-то здесь то я уже думаю, ладно, я не буду уже чекать, потому что у меня сегодня еще вирский а -а -а. вечеринка. Это да -да. на 18 да? На 17 -е. А, на 17 да-да. Вот, а вот так что? А сегодня вообще еду, ну, к Нивкам. Ага. А вот, смотрю, девочка заходит висит у нее сумка Эль-Касса. Ага. Вот. Потом поворачивается задом Вирский Думаю, она даже прям сегодня Вселенная мне подсказывает. Сюда на нивках? Ну, к Нивкам она вместе со мной подъехала. И она, я думаю, наверное, где-то преподает у нас, скорее всего, потому что раз Эль-Касса и Вирский то девочка что точно какая-то наша, но я такую не знаю. Мы, честно говоря, мы здесь ходим уже как-то так. А Черненька? с таким, ну, таким волосом прямым, да. Вот. Ну, Вика. девчонка. Да. Ну, я ж не знаю, я такую девчонку не знаю. Не да. бачила. Может, я ее да. да. бачите, как <сих> скрізь уже. Да, да, да. Я говорю, знаки Вселенной. Вселенная <сих> мне сразу подсказываю, какой у меня сегодня день. <сих> <сих> Валисы вчера тоже был концерт. Да. Ченка, да. mm -hmm. Це дівчата ходили, я теж дуже хотіла піти, але ну, а, а але що за концерт какой? А це з університету в них ще чи... показ дипломних чи mm -hmm. я ну, не знаю. Але це концерт моє ну, дуже, да. да. дуже гарний. А що вони танцювали? Ой, там і народні були, і типові темпу. Аліса, там вона наче в двох номерах танцювала. Народний. И куда? Угу. Ну да. Я, я не, не знаю. Ли. У меня девчата ну, разумеется. Да. Это интересно. Да. да. Тоже скоро концерт. Вообще. Скоро, скоро. Быстро-быстро, мы быстро, очень да, швидко, швидко пришли. Да, а но трав... всегда тогда? да. Травму, я говорю, очень тоже швидко пришла. И, И просто, качался. да, сам факт, что мы все-таки раз в неделю встречаемся, mm -hmm. ну как бы это, я просто знаю, что это ну, настолько мало для того, чтобы подготовиться. И я вообще удивляюсь, как можно нас всех вот это собрать, свести, что-то сотворить, это просто... А мы же творим, Да, это точно. Погода такая сегодня чудесная. Это, вот, вчера, вот, ну, Ночью такой ветер был. Я среди ночи проснулась, у меня так вообще сквозняк такой гудел. Думаю, боже, наверное, холодно. Но это ночь такая ну, была, а утро все нормально. Что-то я даже подумала, что холод будет. Нет, все, все хорошо. В порядке, в порядке. Я с теми погодою, ты уже как-то она что будет холодно uh -huh. с утра, одеваешься, выходишь, а там жарко. Да, сейчас вообще не поймешь. Тем более утром выходишь вообще свежо, бывает так оденешься, потом жарко, вообще, ну как-то да, с погодой тяжело пока. И вечером холодно, значит так, спираешься на работу, с утра холодно, вечером холодно, а потом жарко. Я даже еще не так, я вчера вечером вышла, было довольно тепло, вообще просто тепло, mm -hmm. даже как-то так душно. И mm -hmm. тут раз, через какой-то час, и хоп, холодно. и стало холодно, да. Вот как-то еще все-таки, ну да. Вот я вчера с работы ехала, я даже думала, что может дождь будет, потому что прям ветерные не И тут же, и, и, да, и три капли дождя упало. Mm -hmm. Даже немножко, да, мы удавляли, то немножко-немножко mm -hmm. там что-то раз-раз капнуло. Вот, ну, я предбачила, ну, да. <laughs> Nesta <laughs> <laughs> лучше всего рано утром заниматься. Мне вот больше всего нравится, когда приходишь еще такой свежий. Yeah. И вот во второй половине дня уже у меня, честно говоря, нет такой энергии, мне лучше. <как> <как> С утра. Топ, и сделал. вы не знаете, зранку, да, отгул себе и да, целый день вольный. А то, я... Когда вы пьете, mm -hmm. значит, и здравку не туда, не сюда, и вечере уже противницу. Ну, хотя все равно люди разные, биоритмы у всех разные, ну, да, и да. очень многим нравится там и. Плюс врачи не Да, работать. да, и после обеда многим нравится, mm -hmm. вот просто я слышу. Ну и как потом... работа за зависит, ну и вообще от биоритма, кто как привык, кто-то любит утром дольше поспать, например, так что такое. Ну, все індивідуально. Буває таке, що значить, ти на постійній основі любиш вечір займатися, тут то тобі хочеться з рано спить. В основному только люди, ті, которые. С Пёсиками, с ага, собачками, да, все да, вышли. Да, <laughs> по сферику, По скверику, поэтому все вокруг там ходят. От маленьких до больших, до вот этих вот, даже там с малобутом только что, с большой собакой. Чертежка, мы есть когда там uh, обидный час, можно на каву сюда да, да, датру. да, да, да. там так много этих собачек. Да, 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 И маленькие, и маленький. Mm -hmm. Вчора бію усіка з тим. Цю. Я не дивилась, но я уже почитала. Ви... Молодець, молодець. Усик, я вчора сіла дивитися, подивилася ці люди, які були перед ним. До нього я вже просто не дочекалася. Ну, да, да. я спати, да. ввечері подивився. А він взагалі вночі, мабуть, чи коли Так, так, вночі. Він саме їх дивиться, і ті з Усиком, mm -hmm. чи в час ночі почався, чи в час ночі. Ну, так, це вже треба бути таким любителем, щоб... Да, Если бы не потребно было на работу, то уже добре, уже ну, можно да. подивиться. Но ну, я такое, я такие зрелища для меня. Бой mm -hmm. я Боя, ты не у меня лучше танцы, чем меня. <laughs> не, ну то, что это да, конечно, символично из так. Да. В общем-то, да. понятно, что это аж наши интересы. И интересно посмотреть, но меня не заставишь такое нет. <laughs> Я уже вопрос телевизору, а вживую я одну да. Еще, конечно, такие жестокие есть. Да. Ой, такой спорт жестокий бывает. Да. Мой младший сын тоже он, короче, занимается, как это называется, джиу-джису. А -а -а. Тоже а -а -а. такие всякие единоборства, да, вечно да. у него то локоть разбитый, короче, оперировал уже он. Да. Ну, в общем, как-то это все так, когда себя так носила, и... Ну, мужчинам, конечно, это как бы вот этот выход энергии Но такой. Им, вино, им... приносит задоволение. Да, да, да. Мужикам, да. Но все равно профессийный спорт, он уже травматичный. Конечно. Любой, кстати, любой. Все, все вылазит. И те же танцы травма, между прочим, и все на свете все. О, готовится. <laughs>

то, да, да. Ты... да. Но ну это же еще не все. Вот это лишь такие пилотчики, еще не все. Это мы с Алюней. Это у нас совместное творчество. Уля, что ехала. Мы решили, я, короче, когда там твоя истории подсоединила, что у тебя нет вазы. Но ну, я слышу, какие шикарные розы. Вообще, стоят в банке. Было такое? И я да, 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 да. Я улицы предложила, у меня не отказалась. И мы решили, пошли. Я уже взяла. Чтобы у тебя тоже они стояли. ну, у тебя столько цветов. Я не знаю, конечно, я боюсь сейчас это сюда поставить. Это, скорее всего, надо водичку налить. Смотри, если я так оставляю. Да? А вы на занятия соглашаетесь? А нет. Па-ма-и-ба, как ты говоришь. Спасибо вам за донышко. За такую за па ма и Па-ма-и-ба. Да-да-да. Ой, Ромчик. Итак, тортик. Быстро, быстро. Слушай, ну ты сегодня слушай в юбочке. Да. Может, ну, мы что тебя да. Юбочке, что нет? А ты сегодня прям девочка. Ну, вот девочка. Сумма, важно. Прошу, моя же Да, да, да. Ну, чтобы она, конечно, была на стороне, ничего страшного. Ну, я не брала, но я уже убила. Ой, такие платики. Да, ну вам Тебе сразу тортики взял на варе, на варе Да, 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 сразу. Я уже Веронику дождусь, а то мы с ней там договаривались. Она тоже, как всегда, спиздится, то я, короче, я говорят, думаю, дождусь Вероничку. Я в шоке. Да, ну слушай. Я просто в шоке. Ой, реально не ели. Ну все, наконец-то я эту девочку увидела. Отлично, эти штаны я всегда говорю, боже, ну как это можно такую фигурочку, такую красу ховать за этими с такими бесформенными штанами. Ну, это я, конечно, я так вообще не разумею, честно говоря, да. Ну, мы же как-то по-другому, у нас другой был стиль Задача все. Задрочу была дико правильно. Сейчас за экзаменом вообще. Да? Ну, красотка, да. Слушай, я уже рассказываю Диане, что я сегодня еду на своей нивке. Слушай, заходит в маршрутку девочка. На ней висит сумка. Эль Каса. Сзади она поворачивается, здесь у нее верски написано. Сумка теперь там мальчики и Ну, здесь висит Элькаса. Каса. А, сумка. А куртка на ней одета вирски. Понимаешь? Она повернулась в ну вообще, знаки все А я прям хотела пристать к ней, честно говоря. Но она так быстро пошла, но у нее походка то, что я иду. Она ваша, я что ожидала уже. Ну да, ну я мне, конечно, девочка такая незнакомая, но мы же и особо не сильно так. Мы вот. Мы про Ой, слушай, я уже видела в твоей истории, что тебя твои мужчины тортиками тоже поздравляют. Ну, бачила, бачила, да, бачила. Да, да, мужчина, мужчина. Это смешно было. Добрий вечір, добрий день. Слішно було, бо вчора короче, ну оце 00, типу, і дзвонить до мене моя сестра. А хлопці вже типу, запалили свічки. І вони стоять, ну я ж не можу вибити. А ну а півтання довге, слух, слухав, воно все згоріло. Вона каже, ти просто не получиш. А по я не буду з ним народжує вітати з ханукою. Так, ну что? Ну, ты сегодня молодец. Ты будешь сегодня с распущенными целый день или завяжешь? Да, да я завяжу. Завяжешь, да? на работе. Ну, Не, я завяжу чистый хвостик. Я так люблю, я так люблю так заниматься на самом деле. Это для меня. Так, и давай еще Жене залишим кусочек. На меня можете не рассчитывать. Чему? Потому что я с утра углеводов. А вы что, ничего не ели? Я не ем, я с утра не кушаю вообще. Так треба и травмы грозисты. Ну, у меня свой уже такой график жизни. У нас правде гастроба да. <laughs> да. Я это раньше, когда я была зима, молодая, да. я тоже так и делала. <laughs> да. Мой да. ромчик, да. Вот такая день рождения у нашей девочки. 24. 24 уже, да? да? А я что-то думала, я видела, что может, 24. 24. Да. да? 24 – это страх. 23, 24, как одно и то самое. 24. А я что-то помнила 22. Мне что-то кажется, когда... Ну, правильно, я же уже полтора года здесь занимаюсь. Видимо, ты тогда еще говорила 22. я Да, и мне так запомнилось. Я думаю, сколько же рублей? Да, 23, я так подумала. Сама себе. У like, мене mm -hmm. 24, я кажу, що якось, типу, дата абсолютно не... Ну, число абсолютно не відрізняється ніяк, типу, не знаю. 23. Ну, 25 же, можливо, да. А 22-та якось, а от 23 ще ну, однаково, як для мене то просто... Просто день. Ну, Приемлемо, да, да, да. Слушай, ну как ты это самое на Вирского сходила? Классно. Да, конечно. Ну да, я сегодня. Олежи вот это там крутил. Крутил, О, крутил, крутил, молодец, Но вчера он mm -hmm. еще прикольнее что-то скрутил. Mm -hmm. Он видео, прям так четенько скрутил. А, а скрутил. вот это у них бобинец, бубенец-танец называется, mm -hmm. бубны, да? У нас такой бубенец был тоже, mm -hmm. так он назывался. Ага, у меня бубны. Классно, потому что это плюс оркестровая яма, оркестр, да. А на каком ряду ты сидела? Та я по запрошенню сиділа, то в мене був партер, 20-й ряд. Ну насправді я достатньо з боку так сиділа. Ну ти чуть-чуть підснімала, так? Так, я знімала, але в плані хто з боку сидить, наприклад, наприклад, перший раз трохи незручно. Наприклад, я знаю, який там малюнок. Ну я свій, там все окей. Але з боку здається, ніби вони не щось не то зробили. Ну, типу, ніби колона там чи діагональ, ніби вона якась. Ну бо то так, типу, зразу. Тобто хто перший раз краще сяти на центр, щоб зразу розуміти, що все круто, може, все наряд. И какие-то такие, типа, третья и четвертая. Я даже не знаю, где это. Мне кажется, это тоже сбоку. Третья. Да, это сбоку. сбоку. Это сбоку да. будет, да. Но mm -hmm. э, будете ближе сидеть. Но в партере, да? В партере, да. Mm -hmm. а, не, классно. Ну, я говорю, я была пятая, то было будете быть еще ближе. Mm -hmm. ну, нормально. А что будете ближе, то будете прям, будете бачить обличь. Я так, я бачила, но але... я mm -hmm. думала, что как-то... Якось уявляла, що я буду ближче, сидіти, більше буду бачити mm -hmm. партнер, там стопи буду бачити. Ну, Я бачила не прямо так, як би хотілося. Але класно. З 20-го не виділа. да? Мені що 7 й так вообще буде хуже. Ну, Зверху Я не знаю, рисунок танця? Так, я була в там, бо я була на балконі, там було зверху, але там не видно висоти стрибків, наприклад, воно ж ти ж зверху стоїш. А так, щоб кожного десь прогледі, Да. Так не... Но сегодня же будет не, не чисто вот как бы вирский весь. Сегодня, по-моему, это да, будет да, вот это вот зеркалы. Да. Да, вот... да, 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 да. Так что да. мы сегодня вообще сейчас снимаем. Обязательно. Да, снимите, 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 Фоны, типа, Главное, чтобы у меня хватило вот этого моего... Это ваша Я могу на всякий случай еще взять один, как говорится. У нас еще есть один. Могу на всякий случай про всякий выход. Да, были классные. Ну, плюс, значит, там все равно программа. Так ты сегодня будешь на уроке в белых пологотках? Нет. Ты денешься? Я в форме. Я так. Понятно. Да. Сейчас я. Приехала в наш любимый сквер <coughs> на площади Франка. будем поздравлять Ромочку, любимого тренера. Утро, неделя, 19 травня. Вон собачки кругом выгуливаются. Все, поздравили Рому. Редактор